ребята, вы на канале Лизи Шоу. Сегодня играем в Sims. Кто не знает, что это за игра Sims, это очень классная игра. Я играю в ней на компьютере. И это игра, где можно всяких человек, человек, ну, всякое, короче, создавать. Сейчас я возьму эту штучку и поставлю вам... Не, вам так не видно. Сейчас я попробую как-то так поставить, чтобы вам было все видно. А ну, вам я думаю, все отлично видно. Ну, я так думаю, но я не знаю, если честно. Ну, зараз я вас вот так вот поставлю. Чуть подвину телефон. Чуть подвину вот так вот. Давайте играть, что ли. Так. Так начинаем играть. Так. Так. Скажите, пожалуйста, где жила? А, Я хочу в нее играть, в всю игру, так что играю. Я надеюсь, вам все видно. Правда, я не знаю, если честно. Вот, вот так вам отлично все видно. Так, я начинаю играть. Мы ждем, пока все загрузится. Я не знаю, сколько я буду, о, честно, играть. Ну, я думаю, что долговатенькое видео будет, так что. О, у меня турбо. Турбо 6 робы. Будем сегодня распаковку делать турбо. Так. Так, все, вот, это игра, вам все, наверное, видно. Так, мы нажимаем. Play. Все, и начинаем играть. Так, я сейчас играю за папу, мне надо мама. Так, мама, ты должна все поубирать, убрать. А дитина, кстати, дитина, а все это я. Я лид. все, я танцую, там что роблю, короче. Это или мамина, или папина, ну так, это папина кровать. А это мамина, потому что я, когда я кажу, чтобы они вдвоем лезли, то они не хотят, господи, сегодня целый день дождь. Сегодня человек, если пиратский день. Человек с пиратский день. Я сейчас лизу. Вот это я лизочка. Это наш папа Папа и мама. Да, ну, давайте дальше. Давайте. Ой, господи. Так, одну а секундочку. А ну, а ну вы сейчас мне скажете? Вам вот так вот видно? я не Сейчас я вот так и вас поставлю. Я поставлю. так видно? Чуть-чуть, хоть что-то. Ладно, я дальше буду продолжать играть. Вот, дивите, тут, бачите, но показывает, что левая сторона э, левая сторона Марины, а правая Славик. Я их так назвала. И э, фамилию придумала Спирнова. Так, ладно. Что там я роблю? Танцую, да? Я, я. Что я в Симпсон играю? Даже не дай, думай мне забирать о, на планшет. Что тебе дать? Что дай. дай? Вот это? Дай. Вот это? Бэ. Бэ. А хочешь тебе домик дам? На! Надо сейчас ты на там что там встроиться. На! На тебе домик и иди играй. Так, что там я хотела сделать? Боже, мне, блин, эти коты, эти именно коты достали. Я их завжди нажимаю, чтобы я их продала за 0 гривен, но они каждый раз появляются, я уже устала. И мусор я тоже иногда продаю. Продать за 0 гривен. Так, все, можно жить дальше. Так, ну я не знаю, вам дуже видно чи нет, но я думаю, вот так вам видно. Так, давайте далі играть. Сейчас я чуть-чуть приближу, вот так вот, чтобы было реалистичнее чуть-чуть. Так, дитина, иди, ой, блин, на горшок. Ходить на горшок. Иди, боже, она раски... я раскидываю краски. Ужас какой-то. Давайте пока посмотрим тут окрепности. Что тут есть? Что тут есть? Тут есть какой еще будинок и море. Тут есть очень много моря. Так, сейчас я вернусь до нашей семьи. Так, она уже на горшочке. Так, пока мама и папа размовляют, что с мамой? Она дуже напряженна. А все, она дуже напряженна. Короче, я иду на компьютере. Вот так вот, да. Колонки у меня вот тут стоят. Все, давайте дальше играть. Я хочу так прям сильно-сильно приблизить. Я так очень любила в детстве играть, потому что ну, это очень прикольно. Вот как будто ты прям, ну, э, дорась, ну. Боже, что ты я... Так, надо, блин, мама... Нет, папа, мне папа не надо. Так, дитина, вид хоть. Дитина, вид хоть, я сказала. Мне надо помыть горшок. Почистить. Мне надо почистить горшочек. Пока Влада играет. Ой, Влада, это Лиза. Кстати, у меня есть вот такие, вот, сейчас я вам покажу мишка. Вот такой вот мишка прикольный. Сейчас я развернусь чуть-чуть. Сейчас ты Блин, хочу раз... Блин, давай развора... О, таблина. блин. Я не могу развернуться. О, господи, я слекалась грома. Такие у нас будиночок. Но хочу потом купить подороже будинок. У нас сейчас папа ходит на работу, но <свят> все в игре. У него работа через 15 часов вообще одна. Он только сработает, так что давайте всех уложим спать. Так, папа, у нас иди с... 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 сесть, а до спать, расслабиться, выбрать кровать. Что это типа он уже спать не может удалеть. Ну ладно, ложись сюда. кровать. Боже, мы не все пышут. Че, он не может типа, блин, спать, чешу? Давай спать, лягай. Что это такое? Спать, лягай. я не пойму, что это случилось, короче, ладно. Папку потом уложим. Мамку уложим. Та. а что он тоже не может спать лечь? Расслабиться может только. Понятно, да ты ну спать. Она тоже не может, типа, попросить почитать сказку на ночь. Ладно. Давай то мам. Давай сейчас переведу чуть-чуть время. Вот чуть-чуть на 3х. Все, давай, ты спишь, Лиза? Я боюсь грома, короче. Мамка, а что ты спать не можешь? Я ничего не понимаю, что они спать не могут? Ура, она легла спать. Слава Богу, а папа ничего не лег. Боже, кран сломался, вы серьезно? Они кра... Кла... Кр... Надо новый, блин, теперь покупать. Ну нормально вообще. Хова. Да блин, ну все равно лучше. Папа, блин, чини краник. Давай, чинить. Какой Ку замени 62 гривны, иди в сраку, чини давай. И починишь в детдом сдам. Так, друзья, дали. Вот же у нас так, добрый. Что там, кто до нас пришел уже? Что там, что там? Папе, блин, на работу через 12 часов, а он мин... Не лягає спати. Всі сплять, крім папи. Клас. Він всі впахать, кажеться. Ладно. Піратський день. Клас, у нас якийсь ще піратський день, мамка встала. Бо це, хто це настяв? Що це за мусор? Мить палубу. Мить палубу. Боже, там опять что ли? Да. Что -то опять грязно? О, это алмазы что ли? Что какие-то ал алмазы вы бачите, друзья? Я не знаю, как вам показать, но что какие-то алмазы, не понятно. А, я поставила 2Х. Б кто это? Кто это? Вы побачили его? Он спал на кровати. Вы его побачили, друзья? Ось что он? Ось что он? Он спал на кровати. Вы бачили это? злодея кысь. Стоять злодей. Капец. А, вы бачила, ведь на кровати? а думаю, чего не спать не могут лягти? Что это было? Надо, блин, закрывать двери на все замки. Це капец какой-то. Я бы его нафиг послала, если бы это было в Что, Зяза? Что, не Теперь он могут, типа, Ой, блин. А чуть-чуть развернулся. Господи, что я... О, что мама злая? Что там не так? Да ты нас пытаешься беспокойно. Все. Это капец. О, алмазы идти? Это капец, якись... Э, ой, боже. Блин, а где я? это. А где я? Друзья, я не знаю, где я. Тут еще дождь такой. А, а куда мне не хочет ты? Ты капец, я заблукала. Фу, боже, я нашла свой дом. Фу, боже, я... Я так взякалась. Папе через 10 часов на работу, ведь даже сейчас спать, лег. Ура, спать, лег, Слава Богу. Мама, ты тоже лягай спать давай вампир стоп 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 Это вампир. Кто это? Я к мне стоп стоп Так, стоп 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 вампир. Так, его надо Так, его надо послать. Блин, надо стоп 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 Капец, капец, опять злодей? злодей я... капец. стоп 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 я а, знаете, что делать? Отправить домой, может, вот это сработает. Ну, Винзара зайдет, я вам отвечаю. кого может здесь... А -а -а -а! Фух, слава богу, Вин пришел до дом. Вот здесь злодей. Давайте за ним проследим. Кто-то писевается у уходит. Я хочу очень сильно за ним проследить, потому что, ну... Стоякость капец, ну... Злодей еще один, ну... Капец. Я за ним сейчас слежу. Куда он Я до него до дома, блин, прыгну. Я слежу за ним. Вы бачите его? Я бачу все. О, еще один вампир. Идет что до нас до дома? Это именно вампир. И не до нас до дома, походу. О нет. О нет. О нет, что делать, да? Винедео точно у нас. Фу, капец какой. Да, я не знаю, что делать. Чё к нам все вампиры приходят? Это капец какой-то. Просто да, это у нас до дома. Супер, просто супер. А -а -а, Юнави, ды в сраку, Юнави. Так, его надо послать. Я не знаю, что делать. Надо двери закрыть, да все замки, потому что это вампир. Как эти двери закрывать? Мне сейчас не Надо да, что делать? Осавин, Осавин стоит. Надо да, что делать? Надо его послать. как его? Опять злодей? Молодой. Владимус, Влады, Вла... Владыс, Владислаус Штру... Штраут. Это молодой Ходок старый, так мне надо его пригласить войти, можно познакомиться, позови, и что привет. Так где? Чего нельзя его послать? Слое детства, я не знаю, что делать, ну не знаю даже как закрыть на все замки двери. Кексиков он хочет. Иди на мой пожари своих кексиков, Наш, ну это неприлично так. Я не знаю что делать. Просто не знаю, я свой ты, блин, до дома. Папе через полчаса идти. Ежет. А, блин, папка где-то. Через 8 часов ему на работу. Я хочу перемотать чуть-чуть время. Вот а так вот примерно. Так, мамка, иди спать. Ты всю ночь не будешь спать, что ли? Господи, какой хором стильный. На боку вою. Party, Господи. Завтра хоть не будет дождь? Что уже осень? И купаться типа в море нельзя все уже. А когда лето будет, малышка встала. Малышка, то куда? Когда раз опять вампиры пройдут, а ты, блин, встала. Спать, иди. Что ты хочешь? Ты кушать хочешь? Блин, не ну может. Я не знаю, папу разбудить. Ну иди чай цей, короче, папку разбуди. Не надо тебе спать. Бля, не знаю, как тебе, блин, похавать. Но ну, взять порцию. Ну, на, возьми порцию, то и пожари, в принципе. Ты не можешь принести. Ну, все, жари иди Все, а потом иди уже спать. Добренько. Что ты грустная? нам сейчас вампиры придут, а ты грустная, блин. У нас всегда приходят такие вампиры, чего Прям всегда, прям всегда, знаешь. Я кусь, кипец, Ладно, я уже снимаю 16 минут. Так, чё, мамулик? Так, раз. Ты поила уже, да ты О, теперь у нас счастлива. Слава Богу, теперь иди, ради Бога, спать. Так, еще одну порцию хочешь взять? Бери еще одну порцию. Да иди спать уже. Что, опять вампиры пришли? Вы что это за звук? Вот сайбух только что. Чулы! Чулы, чулы, блин, надо все замки позакрывать, потому что бачит что у нас тут открыто. Я не знаю, активорота, блин, поставить, дурни. Что это, блин, я забыла, что ты малышка. Давай, дай, дай, иди спать уже. Потом еще на горшочку не сходи. И сейчас сходи потом на горшочку. Ту-ту-ту-ту-ту... друзья, наверное, всем пока-пока. Продолжения всякие будут. Если вам понравилась игра в Sims, то ставьте лайки и пишите в комментариях, снимать еще такие ролики, чи нет, Всем бай-бай. Bye.